Всем привет! Если у вас до сих пор нет праздничного настроения, то можно попробовать создать его с помощью декора пространства, которое окружает вас. Сегодня я приготовила вам такие идеи, как рождественская гирлянда для монитора компьютера или телевизора, оформление дверной ручки, именная новогодняя табличка, которую, например, можно поставить на место для гостя. Превращу принтер в камин и покажу, как я сделала объемную гирлянду. В конце видео будут дополнительные идеи. И поехали! Для гирлянды нужно вырезать двойную фигуру и вместо того, чтобы мучиться со степлером, закрепим ее таким способом, как делаю я видео. Затем чередую цвета. Проделала фигурки на серебряную нить и закрепила на комоде. Можно добавить туда носочки для подарков. Самые простые и не требующие лишних объяснений DIY – это табличка для гостя и для дверной ручки. Постеры на стены или шкаф также украсят вашу комнату. Дальше будем украшать компьютер. Измеряем длину экрана, вырезаем детальки, склеиваем и наслаждаемся. Больше всего мне понравилось превращать принтер в камин. Если вы пользуетесь принтером так же редко, как и я, и вы тоже не против украсить его, то вперед вместе со мной. Если что, то зону панели и кнопок можно вырезать на первом этапе. Делаем кирпичную стену. Соединяю две нитки красного и белых цветов, делаю из них гирлянду, добавляю шарики из пенопласта, звездочки из конфетти и нарисованные леденцы. Немного клея, аккуратности, старания, и все получится. Чтобы принтер в закрытом состоянии тоже выглядел по-новогоднему, я решила украсить и крышку. Для этого распечатала содержимое камина и приклеила черно-белый вариант. Можно и цветной, но мне так нравится больше. И на этом все. Спасибо за просмотр и вот вам обещанные идеи. Новогоднего вам настроения, вдохновения и удачи!